Дорогие друзья, наш праздник молодых защитников природы начинается. В подготовке нашего фестиваля принимали участие 272 команды из учреждений дошкольного, общего и дополнительного образования из 68 регионов России. Представляете себе? Конкурсный отбор проходил по 4 номинациям. Двигаемся дальше. Кому же достанется второе место в номинации «Лучшая экостанция России»? Отчеты «Эколята в деле». Творческая группа «Радуга», детский сад номер 10, город Елизово Камчатского края.